Если хватает. спало, просто спало. тут десятки. тут Если мы вчера кил на восемь, а ты был, то там... Ну сколько, минуту поиграться и выкинул, тут вообще... Я не знаю, что делать. Пить кофе? Мы долго уже сражаемся. Все? Просто, Обрыв. Давай, давай, поточек. Руки, руки Ну, губы не открыл, вроде. Я подхожу, пожалуйста. Это камера не проби, не дуже большая. сердце Ты просто 15 минут борьбы, блядь. Не ходи, блядь, там. А Ты что, лед трещить? Я тебе пер Не, отлично, перволедие. Самое главное, что, стремление? Ну все придумай, вот, блядь, это 11. 11? 11, 200, да. 11, протестировал? 11 вес. 11-120. Поберал <плес> меня. Покинь, <плес> Ну что, вы думаете? Кидаемся Да не думайте. Да, я уже, бачишь. Разворнулся почти. Друзья, витаю вас на своем канале. Сегодня мы с Валерчиком снова на рыбалочке. У нас ставлит. И... Ну, он такие стрёмные. Я просто, я просто в шоке. Иду только до Валеры. И он стрёмный, потому что он прозрачный. Прозор лед. И по нему страшно идти. Просто страшно. Хотя он сантиметров 5. Сегодня, друзья, приехали мы. Ну, вы видите, сзади нас Ось така хатинка. І це ми знаходимося на офігенному топовому водойомі. Це на Чкаловському. Це у нас Олександрівський район. За Стародубом, Стародуб, село Стародуб, і спускається з водойма, називається Чкаловський. Ян і Анжела. Дивіться, друзі, валятка звернувся увагу на оці бульбашки. Бачите, бульбочки, ми вчора знайшли коропа по камері і потім. Обратите внимание, что там есть под льдом бульбашек. И много бульбашек. И тут мы ехали, и просто бульбашек. Под льдом карпуха выпускает бульбашки. И вот тут может он бух, крутился. А может и сейчас есть. А что, смотрите, видите, бульбы, бульбы, бульбы. Вот все бульбы. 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 Яма? Так, ну давай сейчас посмотрим. Не, нема никого. Давай посмотрим, если тут рядом Он у будет, смотри, какие сзади забыл. Два дипера, вот такие дипер. И мой дипер новый. Что новый, потому что у меня той поломался. Я отправил в сервисный центр. А хлопцы говорят, резинка была заводский брак, брак в резинке вот тут. І ми вам міняємо на новий. І коротше дали мені 180 місяців гарантії. Прикиньте, там, ну реально, це просто. Це просто... Ну, типу, там сколько там, 6 лет чи сколько, короче, дали гарантії. От це їм це, це респект і уважуха. Deeper фірма. Я відправляв на deeper.com э, Оцей офіційний сайт. І мені замінили на новий. От, от такий сервіс, щоб ви знали оці калоків. Офігенно. пустишь пальчиком придерни. Но... Да, пусти палец. Ну так надо было не опускать палец. Да, палец да. Да, это, это У -у -у. Я палец буду... опустил. просто меня тянули Они просто меня тянули Ещё лёд Просто Ты сейчас можешь так и провалиться Волк и Лидочка специально за его опять. А подервал шнур? Не, шнур не одервал, но он вымотал все. А у меня метров 30 было, он вымотал. Щас. Он вымотал все. Давай, ты на себя лукаешь. Пей меня тягне! Пей меня Что-то тихо! Стыдно? так и вчера вот то семь лет приказал, блядь. будет 8-9 килограмм от 7, блядь, вообще монстры На, дипер ставить, да? Это на вот -летка. Да.

Просто играемся yeah. уже. Хвилин 5, 5. 5 хвилин. Ну, хоть не 10 метров ты поставил лески. Леск? Метров 30, слава Богу, Да? Метров 15. за леску хватай. ого го блять, я ничего делать, я бежусь на мешами. Тяну твою коров, мовщики, Ты тупо стоит, давай. Капец, шпала, просто шпала, А тут десятки стыдно. Не, ну я тут все. То есть я хочу. Если мы вчера килл на 8, ты был, то там, ну. Сколько? Минуту поигрался и вытянул, а тут вообще, тут без шансов. На ж понял, на 0.12 сильно ж не по... А тут сюда впирайся. Тупо стоит. А у себя трофей. Клюет как фигня, а потом раз клюет по 10 килл карту, блин. Ребята, мы находимся вот тут, у Яна и Анжелы. Просто, смотрите, Красота. Домик. Краса. Походка супер. Краевиды офигенные. И рыба клюет офигенно. Тут, блин, смотрите, на вот таких просторах. 6 метров глубина. Напротив домика. А ты что? Ой, Валера, там что-то вообще. Калипса, калипса просто что, не выдержит. Шну, шнура тут уже фигня. <laughs> <laughs> Потому что он закончился, да? Ну я 10 метров намотал, <laughs> У меня закончился шнур и просто отстрелило. Вот просто отстрелило. <laughs> А у меня просто шнур до лески Там аккуратно на них на лунках мои. До лески привязаны, понял? А, у тебя еще есть леска, а нет. у меня не было лески. Ого! Ну как его? Ты скажи, ну что делать? Я не знаю, что делать. Пить кофе. Ми довго сражаємося. Все? Просто обірвало і все. Обрив. Ди вона на натартуриться. Я не знаю, ми не можемо витягнути. Просто. Ну, він тіпо, тіпо багриться там, багриться і напливає, і все, і ми закарчимо, не можемо витягнути. А тут просто бере в рота і ми не можемо витягнути, його, тому що... Потому что там бревна. Вот просто бревна вклинить. И пеша устравлять, да? Ну, хуйняво стапил. Давай я вытяну, да? Да, да, чтобы сейчас Вот Лучше распутал. Что там опять? Выматывают. Не, ну это поднимается вроде, ты да? Поднимается. Ты это поменьше. Валера. Отпускай, просто отпускай. Возьми и той, я, той, я, той. я, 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 не, этим я, я пробил. Я просто боялся его как-то удары. Он сильно большой. Он даже я в целом не Он то. Я, бо... я боялся его ударить, Тихо. Я боялся его ударить, Что держу. Оху. Пожалуйста. Не на небесах. Ты, да? Молитву читай. Богор, чтобы не, раз... не вырвал у меня с руки богор. Не, спеши, не спеши. Это 15. Это 15, друзья. Я не спешу. Давай минут еще 10 поиграем. поиграемся. вообще выдох. Так я что против? Дивиться. Вы это не видите, видишь? Это капец. Дай бог, дай бог, чтобы он сам в рот мой багур взял. У него кулак мой в рот. Что это за багурик такой маленький? это очень маленький. Открой рот. Нет. в рот, Ця Камера не передает, чуваки. камера, блин, это что? у меня руки трясутся с этим палками. Я, да? я боялся, что меня не сдачи там, и меня этот <laughs> пиндер блядь. Я... Давай. Тихо, Сижу в воде. Не влиза, блядь. Чтоб тут шнура ще хватает. И не влезе, надо разбивать, я его не удержу просто, понял, может на этой херни. Да ты... Чувак, я боюсь, блядь. Да ты, ну, запихни, У меня руки плач, трусятся, блядь. Да ты, ну, не, не попал. За нижнюю, за борьбу. Я не попал. <laughs> на руки вот так телепаются, блядь. Я, я просто боялся за шнур дернуть. Шнур Зайка, давай, давай, давай каточек. Руки трусятся, блядь. Смотрите, воно там. Да Та я бачу. Кипишу. Да. Ну так хоть сюда. Стой там на месте, не ходи, блядь. Я сюда что-то до лунок иду. Сюда не сутки, блядь. Да ну сколько ж вы... 5 сантиметров в один на этом. А 5 метров в, метров в один. Просто 10 метров на раз, я еще не могу отпустить на воду. Все, нормально, нормально. Поплавочек ходит туда-сюда. Гуляю. И над ним, блядь, махком Весла блять, блядь, метра два забирает. О боже, давай. 12 минут тянем. Сколько? 12. Сейчас дипер сейчас заснул. Дипер, блядь, хвостом да, удар. Лер, ну так три раза всплывал капитально, смотри. Лер, наверное, хочешь, чтобы дернуть и что? И промазать. Ну, він заморозится чи нет? А? <рискот> я Ладно. не знаю. Наверное, заморозится. Он как летом, да? Такие бойки. Не подходит только, Олег. А я не подходит. Она к колену тут и так уже ползает. Фу Тебя они даже приплывать не хотят. Не хотят приплывать. На, тихонько просто. Бачишь нас? Умно, аж ждем всплыв. Ага, метров за пять. За пять, тут все гость, кура, Тихо, Тих, тихо, тих, простонавливай. Я останавливаюсь. Про бл***ь, уже, бл***ь. Хотя, ты бачишь воздух? под в О, Ну, давай. давай. нас видят, надо вот там стоять, чтобы пень, не было пень. А может там уже погонять? Да ну Ферунки. как ты? Ты хоть подводишь. Валера, ты алло, что алло. на глубину погнал? А, не ну, хочется останавливаться, просто. Смотри. Не подходит, пожалуйста. Не подходи. Это камера не подходит, дуже большая. Зачепилась, а ёптвою. Чук. Ну ждет вымыл мыло, бля. что блядь. Блядь, мультик. Ова, ова, ова. Можно уже за, за за цей. Ага, столько чуть-чуть. Ходь -чуть. туда просто. Ты весь мокрый. Ты весь мокрый, Валер. Аж сердце колет. Моя колено был, у тебя в лунку упал коленом. Понял? Ого. У меня есть веса. Ого! Люди, Поднимитесь! Это просто 15 минут борьбы, блядь. Не ходи, блядь, там. Та не ходи, ты что, лед бля. трещить? <свист> а -а -а. У меня спина мокрая, блядь. А, а я там... весь мокрый, блядь. Трусы овач. мокрые. Вот такие красавцы, просто подивиться. Вот так вот. Капитан. Десяточка. Вот так, с вас лайкос, будь Подпишитесь а, а на канал и лайкос видосику. Подивіться, Даяна и Анжели приезжайте. Вот так вот. Ох. Видите? Вот такие гадбухи. <соединяяя> руки труси, Руки Ты <соединяя> на 10 килограмм стал важнее. Тяжелее. Сколько лет? Вообще поднимай, хвост валяется. 11. 11? 11 200, да. 11 зафиксировано? 11 200. Хороший? Капитально. Просто даже не поднимается голова. Там нема карча? Не знаю, карча нема. Есть, ну. Но... Там корч есть? Не знаю. Не, он просто идет туда и все. Шо? Тупо дави. Десяти минутне видео опять будет. Да? Оля? Главное, щоб на 20 минутне, бо у мене того палець, значить досить. Що... Ну просто, блин. Сколько вже можна тягать. Дивіться, як у нас такий води, сколько? метрів 20 вже такий круг. Це ну, це опасна рыбалка. По пальце? Дуже... Да. Ну, дуже опасна рибалка, так що, друзі, не повторяйте, таке на налет ще рановато. Хотя, ну, если вы шарите, с такими песнями ходите, то можете идти. А так ну, промоины есть. Промоины есть. есть. Обережно, обережно да. Но 4 см лед. Ну, завтра уже будет там 5-6 см. Да, в принципе, сегодня ролик выйдет, то завтра уже будет. Уже уже можете ехать. Ехать можете. Це... Ну, мы находимся Анжела и Ян. на Чкаловском. Вачу, там домик. Что там, Валер? Валера стоит. Красота, погодка супер, офигенно, да? Морозец давит, но тут ветра нет. Еле-еле такий ветрец. так что нормально. Ну, короче, прогноз погоды чуть-чуть вам рассказал. Пока місь... <laughs> Малера тянет. <laughs> ну, просто перед тем у нас 15-минутное видео было, так что я тут даже не включался, думаю, включусь уже под конец. Ага, кинца может и не будет. Еще не скоро, точнее. Ну, короче. Я не могу его. Ну, блін, 15 минут ми тим з цим сражалися. Тут фаліра три штуки просто не мог удержати. Отак підсікає. І оце фу-фу-фух і пішли-пішли. аж забарачував. удочка каліпсо 3-мітрово. Це взагалі на маленьку е, цю, на коротеньку, як у мене, блядь, яка розламалася. 60-снтиметрова Roy Ice якась там. Коротше така ice. біда. Айсбейд. Не, ну по-любому на шнуры, потому что какие там леска да тут. Ну, я, тут 11 килограмм. 12 килограмм, блин. Может 15 попадаются, потому что удержать вообще невозможно. На шнуре, рве шнур. На шнуре невозможно. Валер, что ты скажешь подписчикам, пока не уставший, потом будешь ныть, потом будешь рассказывать, ой боже, о боже, я устал, ныть будешь. Просто, ехать на рыбалку Да, и не сидеть дома, да, какая погодка, просто погодка, погодка бомба. Ну, дивись, там нашли, потом туда пошли, там нашли, ну, короче, везде. Это не то, что мы на одной точке сидим, ну, конечно, у меня золотая лунка была, там штук 10 у меня поклевок было, ну, все-таки мы тут шукали, ходили везде. А по праву оно зацепилось, походу. По, пути, по праву. Тут, конечно, опасно так подходит. И в сторону течу. Да я же видел, что ты Как-то так. Но, знаете, нам совсем не холодно. Хоть в колюже, да, мокрый. Вообще не холодно. Адреналин упаша, Так что идет, идет сюда, вот иди. так вот. У вас подобайка і знизу кнопочка підписатися, щоб не пропускати такі карпух. Це, це, це зимовий карфішен просто. я не знаю, ішов, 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 ішов. Тут треба кар карпові вудки брати і лунки такі робити, знаєш, ну і такі по пів метра роздолбують, як на мотиль от, і миють. І короче, и ставить фидера хотя бы, я не знаю, чтобы типа форсировать, потому что, знаете, в зимку думаешь, рыбка, ну, вяла такая, и она, короче, не бойка. Ага, нифига, ну, просто мы же весь зимку не всегда ловим десяток плюс, знаешь, типа, не попадаем. Но, как бы, сейчас мне кажется, что рыбка такая, с боевым настроем Это и не хочется и не хочет сдаваться просто потому что ну Валера, перед этим Валера каже я устал а Карпик не устал я реально не мог с пятого раза пробить но ну, у меня просто руки тряслись я боялся просто боялся ну а Валера типа каже бей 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 давай его ага. я не знаю чтобы не запороть потому что вчера Валера запорол и тоже такую ну, нормальную рыбу килл восемь, 8 было ну каже то пятера была конечно то не пятера была такая десяточка А тут сколько тут? Двадцаточка? Ну если він спливає і больше будет, то це коротше буде, я не знаю. Трэш. Трэш контент. О, там, ну, ти бачиш, мотав, мотав, мотав. Я. І сколько там? Ще я я показал як вам метаю. Ну просто я не рухаюсь. Потому что тут воды, ну уже сантиметра, О, Ну вот так, ну сантиметр воды точно. Есть. капец, можно так рука болит, это просто тут катушку надо ставить летнюю, понял? Если вот, летнюю, вот такую, да. да. со спины, на двухсоточку какую ставить, да? И э. все, и, и фигачить на летнюю, все, лет, летнюю катушку, вот потому что... Удочку, потому что, что... Вот такой калипсо, это до жопы, ты что? Не, а то такую калипсу. Она а, надо длиннее, то, что, и ставлю туда катушку двухсоточку, и все. Вот она в следующий раз так таки приезжает. Так что берите сюда нормальную леску, какую-то 0,3 или шнуры. 0,10 у меня порвался, конечно, так хлоп и лопнул. 0,14 у меня не рвется, это який шнур? 0,10. А, 0,10, видишь? у меня он просто закончился, было там реально 10 метров. И он закончился, и просто на узле закончился, и выстрелил, отстрелил. И все. Ну, типа, как-то так. Ну що, де у нас тут? Тут бін, 6 метрів глибини, блін. Я не бачу, <сх> Ти щось витягнеш чи ні? Може це не риба чу. Чи... Та що це таке? Кабана якось там зацепила. Я не знаю. Я вже все приготував. Може лунку тільки більше зробити. Можна. Зараз підеш плішню завалиш і толкнеш мені нагоди. Рыбалка. Хопля. А. Вон. Что там? Какая рыбалка? Я. Вот и так. Вот это только так и надо, кстати, да?

Это трофей даже для летней рыбалочки. Ой, а а беда. А мы оба горе кому тут здесь, да? Вот он не вот тут день. Да. Веди, да, веди, да. Забрам уже начал шевелить. Ну, вот тут положи сначала. Виравнюється вже. Похту, похту, потихеньку, потихеньку. Китаємося довго. Будемо? Та ні, думаю, це він надійди, дивився вже, бачив, що розвернувся почти.